Не хочет Биби. Устала Биби. Я? Сына один будет у нас. Смотри, как смысл бегает. О, злобный ты какой. Нет, не хочет. Все убежал сюда. Это нам уже 4 так в декабре-то будет. А сейчас у нас 4 августа 23-го года. Вот так. Это у нас Супермен, наверное. Или Суперкот какой-нибудь. Так. Да этот красный паук. Во. Заработал. Нет. Не хочет. Доченька, а ты что там делаешь? Понятно. Морковку ешь. Белка. Устал? Белка, пойдем. Да не хочет она. Камеру же включили. Белка. Камеру же включили, да? Тем более вы сами прибежите. Беги. И он такой маленький, он пытается ее обогнать. Смотри, смотри. Пока. Пока-пока.